Друзья, всем привет! Сегодня у нас теоретическое видео, схема. Я уже снимал подключение камина к дымоходу завизованному каналу. Теперь у нас дымоход модульный, который проходит внутри помещения. Ну, то, что я рекомендую, то, что я знаю, поделюсь с вами. На примере топки, какой-то там каминной топки. Ну, как всегда, я рекомендую какую-то европейскую топку, польскую там или других каких-то европейских брендов. Ну, обычно сейчас у нас на рынке много очень польских топок. Диаметр выхода 180 или 200. Ну, рассмотрим диаметр 180. Например, выхлопной патрубок у нас 180. Некоторые топки уже оснащены регулятором тяги. Ну, если нет, то первая деталь у нас будет это кагла. Регулятор тяги, заслонка. Не забываем, ручка регулятора должна выйти за конструктив, гипсокартонный конструктив, ну или же это будут какие-то там противопожарные плиты, вот, на основе магнезита. Первая деталь заслоночка. И сталь у нас 321, 1 мм. В приоритете, конечно же, она, ну или 304, хотя бы тоже толщиной 1 мм. Не забываем, обустраиваем приток воздуха. Нужно подвести какой-то там воздуховод. Я рекомендую подвести непосредственно к поддувалу. И некоторые камины уже оснащены патрубками, которые подключаются непосредственно к улице или к подвалу. Ну, если нет, то вот так вот где-то там можно каким-то плоским пластиковым воздуховодом аккуратно возле стенки скрыть это за гипсокартонной конструкцией, подвести сюда решетку регулируемую. Открываем решеточку, начинается розжиг, и у нас идет непосредственно подача свежего воздуха. Потому что зимой мы не сможем открыть окна. При минус 15 мы, естественно, выхолодим помещение. И после каглы регулятора у нас следующая деталь — это радиатор. Довольно-таки сложная деталь. В каком плане? Я ее рекомендую делать не нахлест по ходу или по конденсату, да, а стык в стык. Чтобы эта деталь у нас разбиралась, то есть на хомутах, снизу и сверху. Я ее не рекомендую делать метровую. Пускай это будет где-то 600 миллиметров. Такая оптимальная длина. Потому что эти детали голые, но все-таки они опасны. Может возникнуть точка прогара. Даже я скажу вам, она возникнуть может не сразу, а спустя там лет 10, например. И у вас прогар выйдет сквозь решетки. Вот. Ну, все возможно, потому вот эти панели, конструкцию, я предлагаю делать разборную. То есть не фиксировать тут все. Даже если у нас решетки каминные съемные, и мы сможем просматривать, да, это хорошо, где-то там вытирать пыль, но лучше конструктив сделать разборной. Чтобы в нужный момент, там пройдет там 3, 4, 5 лет, мы разобрали, можем осмотреть хорошо наши голые детали. В нужный момент можем разобрать, снять радиатор, заглянуть снизу в дымоход, даже почистить его удобно, потому что, ну, с камина не всегда это удобно. И потом уже переходим на модульный дымоход, на сэндвич. Тут я опять же, ну, рекомендую конструктив можно продлить какой-то там гипсокартонный и сделать вентиляционные решетки, например, развести ригелями вправо и влево, подать свежий воздух, теплый, нагретый. Да, можно с помощью каминного вентилятора разводить воздух и в другие комнаты, но этому лучше посвятить отдельное видео. Я пока не буду касаться каминных вентиляторов. Давайте, что можно естественно распространить воздух вот таким вот, ну, каким плавным естественным перетоком. Из нижних решеток у нас будет заходить воздух и перетекать в эти решетки и в эти, если мы там будем продолжать разводить какой-то ригель. Подходим мы к перекрытию. Самый важный момент.
Это если у нас деревянное какое-то там перекрытие, если это кривые какие-то там балки, то лучше нашить ровный USB лист или магнезитную плиту, выровнять идеально. И я уже снимал видео по сэндвич диафрагмам. Сэндвич диафрагма крепится снизу. Она имеет стакан, мы потом к стакану можем соединить, приклепать кожух непосредственно, и она у нас как бы зафиксирует всю трубу. И сэндвич диафрагму мы закрепим сверху. Отверстие вырезается шире, чтобы деревянные поверхности не касались даже нашего кожуха. Ну, где-то с зазором 4-5 сантиметров, чтобы не было соприкосновений. Если на чердаке места нет, вот совсем вот впритык, здесь не подлезешь, не поставишь, ну тогда не надо ставить верхнюю сэндвич диафрагму, достаточно нижней, а пустоты расшить шире. И, например, там можно заполнить пустоты базальтом, обрезком какого-то там базальтового мата. Вот. Ну, а если место позволяет, лучше поставить сверху тоже перекрытие сэндвич диафрагму. И можно тоже зафиксировать вот здесь вот к стакану, там, например, на заклепке. Так сказать, вот здесь у нас и закрепится основа нашей трубы. Естественно, вот здесь вот вата тоже будет закрыта. Можно сделать такой стакан, и даже крепко, ну, труба будет у нас держаться непосредственно к кожуху. Подходим мы к кровле. Хорошо, когда конек рядом. Можно верхнюю точку крыши загнать под конек. Ну, в принципе, крыза, я уже снимал видео по крызе, делается под угол кровли. Делается она коническая. Я ставлю здесь вот хомут, который закроет от осадков. Прорезиненный специальный хомут. И выходим мы на крышу. Если у нас 1,5 метра, в принципе, можно не крепить. Если 2 метра и выше, ну, я предлагаю все-таки поставить растяжные планки и хомут. С 2 ушками у нас будет хомут. Ну, по растяжным планкам я тоже снимал видео. Я их делаю сейчас в виде трубы или П-образные. И заканчивается наш дымоход верхним механическим переходом и дефлектором. Ну, что я рекомендую, поставить все-таки дефлектор. Если уже кровля легковозгораемая или рядом сухие деревья, там сено, ну мало ли что-то такое легковозгораемое, можно поставить дефлектор искрогаситель, который и погасит в нужный момент, не даст выхода искры. Вот основные моменты, как я вижу подключение каминной топки к дымоходу. Да, наш дымоход 180-280, 50-миллиметровый базальтовый мат. Вот, какие-то там сложные проходы, я от этого ушел, узлы. Да, можно расшивать, коробкообразные большие конструктивы делать. Ну, я креплю снизу сэндвич диафрагму и сверху сэндвич диафрагму. Основу идеально закрепить и выровнять, подшить какими-то там плитами и на них уже крепить непосредственно сэндвич диафрагму. Ну, я считаю это как бы быстрее и надежнее. И главное, да, не соприкасаться даже с кожухом сэндвича деревянных поверхностей. То есть здесь должны у нас быть зазоры. Ну и второе, не забывайте. Панели, как я и рекомендую, вот здесь вот их, если это какой-то там противопожарный гипсокартон, например, что я рекомендую, да, мы делаем тепловую камеру, подшиваем фольгированным базальтовым матом, то все-таки панели так сконструировать, чтобы они были разборные. В нужный момент можно было разбирать. И ни в коем случае, чтобы профиля у нас не коснулись нашего дымохода, нашей трубы дымохода. Ну, вот так я вижу схему, назову его схему номер 2, где у нас идет непосредственное подключение к дымоходу, к модульному дымоходу. Все, на этом все. Всем пока.